Вы помните, он постился 40 дней, голодный. То, когда дьявол говорит, вот камни сделай хлебом, он говорит, не это главное. Главное откровение Божие, Слово Божие. Не хлебом плотским будет жив человек, но Словом Божьим. Поэтому жизнь дает действительно откровение Божие, жизнь дает Слово Божие когда Иисус наставлял апостолов, чтобы не были лукавые, ленивые, чтобы вы бодрствовали, чтобы вы были готовы действительно к вечности. Что Он им говорит? Чтобы вы раздавали действительно каждый день хлеб Божий. То есть хлеб Божий – это Слово Божие. Каждый день человек, который служит Богу, если он верующий на самом деле, если он сын или дочь Божий, каждый день он должен подавать хлеб Божий, заботиться о других людях и нести это откровение, Слово